Всем привет, ребята, с вами Алексей Юн, и сегодня я буду снимать видео на свой лайв-канал, на этот канал, и сегодня я хочу вам о кое о чем рассказать. Подписывайтесь на мой канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео, а мы начинаем. Хочу сообщить вам, что завтра, может быть, ко мне опять придет моя сестренка Виолетта Чан, с которой мы снимали челлендж «Попробуй не запить». И мы будем с ней снимать йогу челлендж, или же мы снимем квест-канал, квест-канал. Квест в комнате моей мы уже так делали, очень прикольно, только это очень долго делать. И, не очень долго, подождать можно. Минуток 3 займет. И да, мы будем снимать с ней это видео завтра, может быть. Или мы снимем завтра видео йога челлендж. Да. Пишите в комментариях под этим видео, какой вы больше хотите, йогу челлендж или же квест в моей комнате. Вот. Только это видео не о том. Просто сегодня я хотела показать вам свою коллекцию мягких игрушек. Но я подумала, что их потом очень долго ложить, складывать, потому что у меня их много. Да. И поэтому я решила сегодня снять другое видео. Это видео коллекция моих школьных принадлежностей. Там ручек, карандашей и всякое такое. Сейчас у меня в руках мой школьный пенал. Вот. И сейчас я вам покажу все. Начнем, пожалуй, с карандашей. У меня есть один вот такой вот карандашик. Такой вот. Сейчас я вам покажу его поближе. Вот такая вот фирма. И вот сам карандашик. Он здесь так выдвигается, этот грифель. И на самом деле я не люблю карандаши с грифелями, потому что грифели заканчиваются, и надо покупать их отдельно. А вот такие вот можно просто отточить и все. Тем более здесь стерочка. На конце вот это мой второй карандашик. Вот такой вот он с узорчиками. Еще у меня есть цветные ручки. Сейчас я вам покажу. Вот они. Здесь есть розовый цвет, вот такой вот ярко-розовый. Здесь есть красный. Но это не красный, а такой красноватый. Или это оранжевый? Это оранжевый, вот. Вот это вот желтый. Опять же розовый. Я не понимаю, они здесь повторяются, что ли, или что? Смотрите, вроде бы одинаковые. Хотя стоять. Нет, вот это вот малиновый. Вот этот вот. А это розовый. Потому что я другой, голубой. Синий. Да, синий. И светло-зеленый. Там темно-зеленый. Синий еще один. Там было 2 синих. И красненький. Да. Красный, зеленый и синий я положила отдельно, потому что, знаете,
Вот просто у нас в школе есть такие правила, то что можно, у всех эти правила есть, то что надо пользоваться такими, как сказать, цветными ручками. И именно красным, зеленым и синим цветом. А пишем мы так, что здесь делает моя резинка. Ну ладно. Как бы у меня здесь еще фломастеры. Вот такая вот точилочка. Да. О чем я остановилась там? Да. Мы пишем в школе только черной ручкой, но при необходимости мы пишем цветными ручками. Да. Ну, не пишем, а подчеркиваем цветными ручками. Так, потом у меня есть фломастеры. Фломастеры, здесь цветов много. Очень много. Да, очень много. Сейчас я вам покажу. У меня здесь еще ручек много очень. Кстати, еще у меня рядом с цветными ручками лежит такой вот черный маркер. Он не стираемый, вроде как. У меня есть здесь черный, голубой, красный, желтый, розовый, малиновый, коричневый, синий, фиолетовый и зеленый. Потом, вот это был светло-зеленый, темно-зеленый, оранжевый и все. Оранжевый был последний. Потом мне купили замазку. Замазкой у нас в школе запрещается пользоваться. Она здесь такая на шарике. Так вот. Чтоб не протекало. И сейчас я вам покажу коллекцию моих ручек. И только черных ручек. У меня бабушка специально купила очень много ручек черных. Вот они. У меня еще пару там лежат. Короче, у меня их много. У меня 1, 2, 3, 4, 5. Вышел зайчик погулять. Вот такой вот фирмы. Это фирма Office Spice. Ты кушала? Да, такая вот фирма. Да ела я. И у меня их 5. Достаточно большое количество. Потом еще у меня 3 ручки. И это фирма Эричк Роуз. Это что-то так. Точно не Роуз, потому что здесь не O, а A. В общем-то, я не помню. Не знаю, как читается. Не помню, вернее. И сейчас я положу все на место. Так, точилочку я вам показывала. И вот моя прозрачная линейка, которую уже немного погрызла собака. Да, и еще у меня есть стерочка такая. Вот сейчас покажу вам ее. Очень прикольная. Мне ее подружка подарила. Это был ее любимый цвет, но я выбрала его. И без проблем мне ее отдала. А это бирюзовый цвет. И эта стерочка. Такая вот. Она одевается на карандаш. Вот. Специальная дырочка. Она одевается на карандаш вот таким вот образом сейчас. Делаю карандаш. Короче, на ручке это покажу. Вот. Вот так вот вставляется. И как бы типа, если у тебя нету
стерки, типа это карандаш. Вот так ты пишешь, пишешь, потом можешь стирать. И, в общем-то, она довольно-таки плотно держится. Да, прикольная стерочка. Ну что ж, на этом все, ребята. Всем пока. Не забывайте ставить лайки под этим видео, если вам понравилось это видео. Пишите в комментариях, какие видео мне еще снять. И всем пока!